Печка, печь, камин. Да, печь Кузнецова, да? Колпаковская. Колпакова. Колпакова, да. Рядом находятся мастера. Вот, мастер. Номер 2. Мастер. Это художник-дизайнер. Да, художник-дизайнер. А вот сам мастер. Да. Мастер, помашите в истории рукой. Я так просто как бы вот да. тру, пилю, швы замазываю, ничего особенного вообще. А главный руководитель проекта Седовский Владимир Викторович. Вот. Да, поддерживает в тонусе весь строительный процесс. Да. У него опыт, знания, багаж, все у него есть. А мы учимся. Да. И вот такая вот красота получается. Это при том при всем, то что печь только сложена, ей еще сохнуть и сохнуть. Первый запуск. Духовка. В духовке, походу, уже тепло. Ну, рано еще. Ну, уже не холодная. Уже есть. Уже не холодная. Туда, кстати, можно термометр ставить. От 200 до 300 градусов. Да? Отпечаток.